Всем привет! Мы сегодня с вами сделаем расклад «Стучит, гремит». Только я сделаю не 3 энергии, а 5. Стучит, гремит, у порога стоит, дверь открывает и на порог ступает. То есть уже совсем-совсем близко. Если меньше времени, то я делаю «Стучит, гремит, у порога стоит». А сегодня сделаем так. Лиловые, вишневые сумерки и поехали. Итак, события вашего пространства. То есть, я надеюсь, вы поняли, стучит, гремит, ну, по мере отдаления. Когда пятое, это уже что-то там совершенно близко у вашего порога. То есть, вообще на пороге. На пороге. Так, поехали. Стучит, гремит. У порога стоит, дверь открывает и на порог ступает. Или за порог. Ну, как-то так. Так. Ну что, поехали. Так, что-то новенькое стучит. Где-то у вас умненький ребеночек. Возможно, ваши дети, возможно, новость какая-то от них. Но здесь такая ситуация, когда ребеночек о чем-то призадумался. Для кого-то это вообще душа ребеночка издалека, так сказать, сигнализирует вам чем-то. Может быть, знаки какие-то посылает. Душа, я имею в виду вообще дух с небес. Вот кому-то, может быть, очень актуально, спешит ваше чадо. Для кого-то это действительно будет связано с детьми. Для кого, ну, то есть с вашими детьми или вообще, может быть, с родственниками, племянники. Ну, то есть сейчас откроем более подробно. Для кого-то это вообще новая, некая новизна. Но здесь именно такая ситуация, когда, ну, очень умненький человечек такой, возможно, даже ваш внутренний ребенок посылает вам некий импульс изнутри. Так, о чем у нас этот ребенок? Ух ты, ребеночек на ребенка. Возрадуйтесь. Ну, смотрите, ребеночек ребенка. Кто-то, возможно, из вас вообще ребеночек ребенка. Естественно, девчонки, кто у вас уже, ну, у вас уже взрослый ребеночек может иметь своего ребеночка. Даже такая ситуация. Но это действительно возрадуйтесь. Это что-то новенькое. Это то, о чем вы, возможно, думали. Не то, что печалились, а знаете, вот как проект некоторый, когда вы вкладываете в саму мысль, в саму, даже не идею, а идея, которая у вас есть, и, ну, мысли, постоянно в этом как бы, может быть, даже нагнетаете, обдумывали, или кто-то, может, со здоровьем, может, еще что-то, вот физическое вы тоже могли обдумывать, или о самих детях. То есть где-то постоянно, ну, не совсем карта напряга, но очень много туда вложено мыслительной деятельности. А тут как бы она раз, вот знаете, как фейерверк, что-то взрывается, действительно подтверждается, открывается. Ну, или. Ух ты, разрешение. Тут разрешение вопроса, время, тут, слушайте, время чего-то нового к вам приходит. Потому что возрадуйтесь, здесь коса убирает время. Коса убирает время. Пора как бы пожинать плоды. И кольцо идет. Это или, ну, вообще, да. Тут тоже бурные воды, которые, ну, корабль, который в бурных водах, ну, стоял, скорее всего. Как-то так. Ну, может быть, надо было приостановить свой ход по какому-то
по какой-то причине. Это кольцо, в принципе, очень хороший древний союз, бриллиантовое кольцо. Возможно, кому-то даже, ну, союз идет, и девочки подарят бриллиантовое кольцо, а кому-то, ну, может, достанется какое-то наследство, тоже может что-то по детям идти. Ну, то есть... А кто-то может встретить своего человека, знаете, такого очень, вот на времени завязанном, когда, как говорят, из прошлых жизней встреча, вот такая очень, очень серьезная, ну прям очень серьезная. Так, надо будет на жизненных все-таки сделать, что на пороге, потому что просто здесь блиц-ответы, на мириадах я делаю блиц-ответы, кто у меня впервые зашел, быстрые ответы. Заходите, пожалуйста, на другие мои каналы, там другие форматы и расширенные, я даю расширенные видео. Боже ж ты мой, а это удача, смотрите, какая-то удача идет в вашу жизнь. Клевер. Во-первых, клевер, четырехлистник, удачный, может быть, найдете, если найдете четырехлистник, шли, ну, я не говорю вам, идите, смотрите в землю и ищите четырехлистник, но иногда бывает, удача, она такая, знаете, капризная барышня, но когда она кого-то выбирает, этот четырехлистник может вам на дороге асфальтовой показаться, понимаете, и вы просто повернете голову глазами и увидите. Возьмите себе за талисман. Просто вам вот улыбается, она вам подмигивает. Еще шестерка бубей – это быстрая, ранняя, летняя дорога. Это время, которое укорачивается. Это, возможно, вы что-то ждали или на что-то, к примеру, опять же, некоторые, ну, пусть будет проект. Я говорю, я уже к этому проекту, слову привыкла, потому что оно как-то все показывает. Человек себе что-то спроектировал, любая, вот в любом направлении ситуация. И вы отводили на это время, к примеру, ну, полгода. А оно раз и скорачивается, вот вам удача говорит, слушай, вот тут судьба так за тебя, и я такая удача к тебе иду. Смотри, давай-ка мы с тобой, дорогой друг, укоротим это время в 2 раза. Это уже не надо нам там полгода, а судьба, ну, дает вам 3 месяца, к примеру. Понимаете, вот здесь такая, ну или кого-то, ну, кто-то 2 дня и на 1 день. То есть вот такая, с чем удача. Ах ты ж мой боже. Слушайте, сейчас. Здесь опять колечко у вас тут, союз колечко. Смотрите, вы тут могли, ну тут сложное, тут реально сложное, тут вы и закрывались, и могли человека потерять, вот реально очень близко, это очень что-то близкое и родное для вас, могли связь потерять, могли вообще, ну жизнь, ну как бы, даже если в отношении жизни, то вот а какая моя жизнь далее? Ну, то есть, когда вы схлопываетесь, закрываетесь и говорите, да я вообще ничего не знаю, вся жизнь не такая, тучи вот здесь закрыли все небо, сложные тучи поднимают ваши, знаете, мало того, что внешние проблемы, да еще и внутренняя ваша вода, эмоции как бы всколыхивает, вот эта буря, все сложности, может быть, никому нету как бы дела, а может быть, ну, вы так представляете, или не было, или, ну, сложно. Пространство очень сложное. И вы из этого пространства как бы хотели просто закрыться, вообще уйти. Может быть, действительно по союзам. Что-то здесь с астрами будет связано. Конец лета. Конец лета и начало осени. Ну, вот какой-то астра здесь в полном ходе. Ну, видите, такие красивые астры. Может быть, для вас союз или союз такого человека, который связан. Ну, может, день рождения, может, 25, 7, что-то есть в этом числе. Ну, что-то цифре. Вообще, слушайте, тут я бы не говорила только о любовном союзе. Я бы говорила, что удача открывает вам вообще ваше новое жизненное пространство. Стучит, гремит. Потому что...
как будто бы вот здесь может еще развязаться некая как зацикленная ситуация. Она могла быть вот тоже 2, 5, 7. Могла у вас идти что-то по как это, ну, закольцовка какая-то могла быть, и тоже развяжется, наконец-то развяжется у вас такая ситуация, к примеру, и здесь 8, видите, 6, 8, вот такие предположения, как бы зацикленность некая. Подтверждается, так, говорила Блиц, и вот Блиц. Ладно, может быть союзы, но, опять же, то, что предполагается, это будет очень хорошим, очень удачливым для вас, прям счастливым для вас моментом, знакомство или открытие вас на новом уровне, или поддержание личных отношений, которые есть уже. Ну, то есть это некий, знаете, ну, я не скажу дамская развлекательная сумочка, но то, что приносит удовольствие и не обязывает. Ну, вот как-то так. Все, поехали дальше, а то это реально не Блиц. Так, ух ты, боже ж ты мой, клевер. Поближе опять клевер. Ух, как я люблю. Даже одна колода подтверждает, тут ребеночек на ребеночка, тут клевер на клевер. Боже ж ты мой, все ближе и ближе у порога оно как бы будет. Да, сейчас мы посмотрим. Возможно, эти события как-то будут взаимосвязаны. Люди, которые возникают, события, ситуации, которые возникают, которые поддерживают. Вот одну какую-то большую тему для вас, тему вашей жизни. Опять же, в принципе, все, что я сказала, но вот по этому клеверу, сейчас мы тут тоже как бы откроем, но этот клевер уже как бы вот цветущий ваш клевер и ситуация, которая в корзинке. Это удача, как говорит, я уже к тебе в корзинку прыгаю, давай, приготовь корзинку, мы идем вот тут в лес, или, ну, здесь такая лесопосадка какая-то, и поищем, может быть, ну вот, поищи, посмотри по сторонам, оглянись, может быть, не унывай, тоже как бы я с тобой. Вот тут как-то такая передача еще. Цветущий клевер, цветущий клеверок. Так, о чем это? Сейчас посмотрим. Ух ты. Смотрите, здесь хорошие карты горы и луны. Здесь подтверждается этот клевер и говорит, это о, смотрите, скорее всего, вы шли за своей интуицией. Ну, здесь может быть помощь женщины, может быть для мужчины, да, и для вас может быть, но это будет какая-то как материнская, более, если женщина смотрит, или ваша личная энергия. А для других, ну, для мужчин это будет женская энергия, тоже может быть материнская, но по клеверу, скорее всего, ну, может быть. Но скорее, как бы, это некий свет, как материнская для мужчины, это внутриутробное, а здесь есть свет направляющий, то есть мужчина, скорее всего, идет, тянется к женщине, которая ему очень близка, родимая, ну, короче, родная. И, ну, где-то так. Карты хорошие. Это сообщение о том, что смотри, в принципе, события стабильности и правильности твоего хода, правильности направления, движения. Ну, как бы у тебя вот у порога, в принципе, действительно у порога время приближается, вот время стабильности, время перемен. Ты уже можешь наблюдать или видеть некие знаки, или осознавать, или принимать. То есть, может быть, не то, что не печалься, потому что здесь тучки были, не ограничивай себя в неком желании, распространяй более как бы свою... Карта клевера — это такой нежный позитивчик, знаете, распространяй, смотри, как бы, ну, наполняйся, вот, так, правильно сказать, открывай свои дороги, ну,
позитивчиком, вот если тут были тучки и было закрыто все вот так по гробику, знаете, схлопнулись, вот тут, говорит клевер, вот этот, вот именно распространяй, открывай, и вот по этим дорожкам дай жизнь, дай это движение, вот он твой свет, иди за ним, наполняйся. Здесь карта стабильности, прочности, стабильности, может быть что-то с расстоянием связано еще, но это фундаментальность, а еще когда человек смог покорить, ну, взять высоту, покорить, пройти препятствия, обойти или как-то, ну, какие-то, ну, человек, который, ну, в принципе, победитель. Давайте посмотрим. Да, после разрушений. Слушайте, да. Ух ты, какие... Смотрите, мамочки родные. Даже не думай о неких сложностях. Смотрите, эти карты будут подтверждать в вашей жизни что-то совершенно из ряда вон было реально плохо. Это и тут вообще крысы. Тут крысы, тут башня, тут разрушенная башня. Что-то так в вас... Это целенаправленно, это не просто хлопоты или там по мышкам, и то по мыши, так сказать, не совсем приятные, в кавычках, то есть совсем неприятные, а крысы это крысятничество, это, возможно, ваши устои поломали, возможно, ваше то есть вторжение в ваше пространство. Вы по башне могли все, ну, то есть там человек мог терять как и состоятельность, как и деньги, как и семью, к примеру, как и здоровье, как и, ну, что-то по документам, к примеру, или по государственным каким-то делам не выходило или не вышло. Это как потеря карьеры, подсидели где-то в карьере, ну, то есть человек не зря вот там где-то попал, так сказать, и закрылся. И смотрите, башня на башню, хорошая башня закрывает. Вот я же просто смотрю, что здесь... Извините, иногда так поток летит, что даже дышать не успеваешь. То есть не дышу на одном этом дыхании. То есть я уточняю по этому... по горе, то есть все, что у вас летело, или недоброжелатели, тоже надо будет сделать все-таки о недоброжелателях, потому что оно в последнее время тоже как-то проходит. Надо будет. Я редко делаю такие расклады. Заходите на жизненные, скорее всего, на жизненных, но все-таки делаю, вот, чтобы открыть. То есть все, здесь у вас у порога, смотрите, вот эта удача уже стоит, в принципе. Вот так, тут будут раскрываться некие события, которые идут в цепочке. Здесь могут прийти вам, к примеру, опять же, человек, который поможет, который даст направление. Может, это и лично ваше. Может, что-то, знаете, как по удаче вы шли, не думали, что вам документ, к примеру, подпишут, а оказывается раз, и вам это помогли, сделали, открыли, или вы что-то нашли, к примеру, и это удачная цепочка. Вот, идите, к примеру, и делайте, идите за своей интуицией, потому что это маленькая может дать вам цепочку построения вот того, что было разрушено. Может быть, опять же, некое знакомство с человеком, и вы, ну, пойдете, вот тут будет знакомство с человеком, и то, что приведет к более, к расширению более вот этих ваших пространств. Когда вы вообще как бы занимаете, отвоевываете свои личные позиции, а потом как бы, ну, грубо говоря, вот ваше пространство открывается, ну, как бы со временем, потому что эти позиции, ну, как бы чуть-чуть дальше стоят. Так, ух ты, изменение жизни, крест. Дверь открывает. Серьезные перемены в жизни. Ладно, ну давайте-ка посмотрим, с чем. Опять, смотрите, тучи. Тучи уходят, лилии открываются. Тучи подтверждаются, смотрите, тут тучи были тоже как бы в клевер, что такое, тут у порога, тут уйдет, то есть на пороге. Как-то странно все равно немножечко. По-моему, просто из порога вашего расширяют горизонты, где-то так.
Где-то так. Можно смотреть как одномоментное вот ваше пространство, но все-таки вот разложите от точки, разложите его вот так. По этим, по диагонали. Ну, как-то. Потому что, смотрите, тучи это все-таки уходит с вашей жизни как некое наваждение, как здесь открывается небо, здесь открывается жизнь, здесь открываются колосья. Смотрите, еще и лилии подтверждают на пороге. Вы понимаете, тут некая, блин, точно надо так, извините за сленг, но тут просто прям просится сделать более глубоко. Вы вот тут ситуация, когда, ну, как говорят, свет не мил, ничего не видно, думали, все потеряно, или, ну, думали, или думаете, ну, как-то так, но как-то оно все равно выходит, чем ближе сюда. Но когда тучи уйдут, знаете, вот тут ситуация, ну, как у нас говорят, світа Божого не видно. Ну, когда, в принципе, да, мир не мил. Не виден божественный мир, как бы, вот так. Когда ситуация уйдет, ну, как-то говорю, тут энергия, когда сложности уйдут, вы поймете, що не такий страшний чорт, як його малюють. Не так уж, ну, то есть, тут ситуация, когда сложная энергия, еще раз говорю, потому что я не могу сказать, что здесь преувеличение, нет. Это действительно вы попали в ну, как-то, почему издалека оно как-то идет? Я сейчас по энергиям не могу это, у меня вот это вот одномоментность времени, в котором я постоянно работаю, сейчас меня чуть-чуть выбивает. Ну ладно. Все хорошо, и это отличнейшее. То есть, смотрите, я не могу сказать, что вы это надумали, придумали. Нет. Боже, нет. Там реально сложно. Но когда открывается ваша новая страничка, когда и закрываются вот эти сложности, вы понимаете, что вот они колосья. За это время сложностей ваши колосья в вашей жизни, поэтому удача, они успели созреть. То есть, и это в вас идет как вот по счастью. Просто по счастью. Лилия – это благородство. Лилия – это, опять же, задокументированность что-то. Это сила чистоты, это правильность. То есть, смотрите, пока вы где-то с какими-то внешними обстоятельствами, ну, внешними, внутренними, то есть, ситуация какого-то напряжения, вы в этой ситуации варились, но когда откроется вам новая дверь, вы поймете, что в неком вашем пространстве созрела для вас очень хорошая ситуация. Эта ситуация, опять же, может быть, потому что здесь король идет пиковый, это может быть как что-то с влиятельным человеком, который поможет, опять же, с документами, или даже, ну, для кого-то, для женщин с мужчиной, как мечевой король, или для вас мужчина. Ну, то есть здесь что-то явно очень хорошо, прям, слушайте, тут у судьбы, вот оно. Ваша дама уже на пороге. Ну, для мужчины это ваша женщина, смотрите, всадник, быстро развивающиеся события, быстрая любовь. Ну, то есть, опять же, не сиюминутная вот такая легкая, а быстро приближающиеся события. Вот как-то так.
Ну, может быть, что эта ситуация меняет полностью страничку вашей жизни. Ну, по кресту это судьбоносные, это сложные, конечно же, как бы жизненные события. Опять же, дорога, дорога, дорога. Очень интересно тут выложилось, потому что две карты, но если так, то 666. Но эта дорога, это рабочая дорога, дорога, вот тут, которая, говорю, какие-то такие сложности, это как испытание, как вы это должны были пройти, это как вечерняя дорога сложностей, ну как вечерний путь какой-то такой, знаете, ну как-то так. В принципе, в любом случае здесь 36, 9 это закрывающийся вариант, ну то есть испытаний, а здесь у нас девятка червей идет, в принципе, ну как бы подведение итога, в любом случае 9-9, и мы выходим в единичку, потому что здесь, ну то есть, если по цифрам, новое движение, 2-2, 2-2, возможно, о союзах, а 13 в любом, ну, как бы тоже 13 это число некой стабильности, но стабильность, которая приходит через перемены, очень глубокие перемены могут быть даже, что я сказала, как внутри вас, как в вашем внутреннем ребенке, когда человек как рождается полностью заново. Единичка здесь может поддержка высших сил, вливание, так сказать, еще поддержка высших сил для вашего раскрытия, для поддержания вас в развитии. Так, давайте даму. Вот это да. Блиц, блиц, так, блиц. Да, вот оно колечко, колечко, и вот они карты. Ну что, время пришло. Тут о чем-то говорится, время пришло, и события как бы открываются. Они вот тут, ну реально, это у меня все из сферичного времени. Вот по удалению ваше пространство будут очищаться, у вас какой-то союз идет, очень серьезный союз. Ну все, белая карта, закрыли. В принципе, очень серьезно. И тут вообще уже красная лилия страсти, опять карта ребеночка, вот о котором вы думали, карта собаки. Ну, может здесь некое перерождение будет с человеком или с партнерством, или сам человек. Потому что здесь такая карта, когда всадник должен, этот мужчина, тут всадник, должен ехать, а он как бы горцует на коне. Ну вот, вроде еду, вроде на коне, но вроде и стою. И собака, да, хорошая собака, но это такая капризная собака, которая внутри вот поиграй со мной, побудь со мной, ну как бы собака, которая прежде чем любить, ну она любит хозяина, но она капризная, она требует к себе определенного внимания, ну вот как-то так. И тут может быть, именно для кого-то будет перемены с таким человеком. А для кого, ну, это как бы перемены. Для кого-то это ваши личные перемены. Может, вы тут поймете, в чем дело, или поняли уже. Ну, вот как-то так. Что надо двигаться. Может быть, аспект как женский, так и мужской внутри вас. Но здесь именно та же женщина, которая уже свободно сидит на лошади, в принципе, а лошадь идет вперед. Все, она двигается ну, в принципе, это где-то даже прогулочный, такой свободный прогулочный шаг движения. Ну, все. Все, я думаю, что все. На пороге перемены. Да, тучи уходят у вас, тут открываются тучи, уйдет совершенно другое, как бы, вы перестанете волноваться, вы перестанете, слушайте, здесь еще вообще
Вообще, тут может быть, я говорила о крысках, тут у кого-то реально уберется некое наваждение или, ну, как говорят, порча, или еще тут может быть магический аспект, может по тучам, по этой сложной ситуации вам кто-то мог жизнь, ну, как бы закрывать, переворачивать, еще какую-то ерундовину делать. Коса это все как бы уберет некие или такие союзы, или время потраченное, или, ну вот, или откроет вам истину, да, тут какие-то документы, или документы придут, или откроется некая истина, или вы будете знать, или человек свое истинное лицо откроет, или правда какая-то еще вскроется, ну то есть что-то будет, и тут дом, возможно что-то найдете, ну слушайте, может быть тут что-то по эзотерике, совы пошли, может быть. Поэтому или помощь, может быть с недвижимостью связана еще. Боже, как туда захожу, так вообще дышать даже сложно, горло сдавливает. Может быть, с соседями, ну, проблема, знаете, вот может быть соседи вам такую по косе устраивали, по союзам еще какую-то ерунду подсыпали, подливали, ну, то есть все, я туда даже не хочу. Может быть, кто-то вам гадость какую-то еще пробовал делать, опять дом, заточение какое-то, закрытие, может вы в доме как в тюрьме находились, или тут что-то по документам, может вы выехать не могли куда-то, или поменять дом, или продать, ну, то есть вот это все будет, вот это все как бы ситуация, которая завязана, или человека не могли своего встретить, или со своим человеком встретиться не могли по той же причине, понимаете, вот так, союз здесь, опять союз. Тут еще можно посмотреть, в принципе, по этим картам, ну, может быть, вы можете что-то найти еще, может быть, для кого-то, что новенькое, что вы что-то, вы откроете тут свою мудрость, но, может быть, женщина, опять, смотрите, интуицию, да, ищите. Тут или что-то связано с женщиной, опять же, если женщина, то тут будет некая переброс или... переворачивание, то есть там у вас хорошая луна, а здесь как бы луна во мраке, луна грязная, по сути. Вот такое. Тут вы или откроете чистые энергии мудрости, или откроете, можете еще что-то найти грязное, все-таки найти грязное в доме, ну, если вдруг, на всякий случай скажу, потому что коса, она открывает, это все будет открыто, просто открыто, и открыт ваш истинный, ну, это союзы, это все-таки кольцо, это союзы, ну, или, говорю, снятие некой закольцовки во времени, тут что-то, кто-то, ух ты, вообще старая женщина пошла на сердце. Тут могло действительно, смотрите, вообще на вашу душу, на душевный союз, как бы, может быть, как умерщвлять. Или еще ситуация, когда вы прикипели к какой-то ситуации, которая жизненной. Опять же, боже, тут можно говорить и говорить. Была в прошлом, и вы в ней закостенели, может быть, некая любовь когда-то, и вот вы сидели в таком, вот этом, знаете, закрылись в сложностях, вот этом гробике, закрыли свою крышку и там проживали, а вам говорят, все, давай, вот тут разметай все, потому что ты теряешь свои жизненные силы. Ну, для кого-то, еще раз говорю, тут для женщины, к примеру, могла женщина вмешиваться или к кому-то обращаться, слишком много здесь есть отсылок к эзотерике, которая могла снимать с вас красоту или здоровье, или силы, ну, как-то так, удачу, еще раз, удача тут возвращается. Боже ж ты мой, все, хватит. Да, дом ваш счастливый. Вы найдете свой счастливый дом. Во-первых, свой счастливый дом, ваше солнце как бы выйдет, реально тучки уйдут, тут дорога какая-то открывается. Тут общество, сад. Сад отличный, когда вы меняете даже общество или дорога, смотрите, новый дом в новом обществе и стабильный. Солнышко пока вот тут сложные еще, ну то есть вы можете это осознавать, понимать,
принимать, потому что удача вам открывает это все, но вы, лилия страсти, смотрите, даже страсть, опять же, может что-то открыться, как в... новое движение, вот как союз, к примеру, который на каких-то высоких благородных нотках, а потом вы, ну как бы вы не скатываетесь, так сказать, в страсть, но открываете еще некую страстную сторону этого же союза, к примеру, и идут изменения. Но вот тут вы, о, все, держите, солнышко, смотрите, и вот эти тучи, вы пока еще вот в таком состоянии, и пока не, может быть, видите, может быть, мозгами, если на вас змея и эзотерика такая, если вы имеете к этому отношение, а можете иметь по кресту, к таким каким-то пониманиям жизненным, как, ну, можете понимать, но пока как бы не видеть вы... к эзотерическим пониманиям, боже, я договариваю или нет фразы, извините, можете пока не видеть раскрытия в физическом уровне ваших вот этих пространств, но все это уже сформировано, все это уже у вас на пороге, все это уже ведет к переменам, к счастливым переменам, и здесь ваше солнышко, как вот тут по вот таких причинах приблизительно, вот некое как уставшее, как закатное, как может быть из последних сил, как-то вы держались, то тут солнышко уже рассветное, солнышко встает и дает вам возможность, ну, как бы, ну, может быть, да, чистоты, свежего, ну, глотка свежего воздуха. Вот где-то так. Вот оставлю для вас, потому что здесь вообще шикарнейшие, просто шикарнейшие. Это новая дорога, это дорога, которая стелется, это выбор, в принципе, я бы даже сказала, судьбой сделанный выбор, для, ну, не судьбой сделанный, ну, в принципе, да, выбор для вас, судьба ведет, но это новая счастливая жизнь, вообще новая счастливая, здесь страсть есть, любовь, союз, фух, дай бог, все. Открытие вам счастливой жизни и благих возможностей, мирного неба также. Мирного неба над головой, пусть откроется чистота этого неба и красоты жизни. Все, счастья вам, любви, до новых встреч. Пока-пока. Пожалуйста, поддерживайте канал и поддерживайте видео. Все, пока-пока.